أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون वो लोग जो अपने अम्वाल अल्लाह की राह में खर्च करते हैं फिर जो वो खर्च करते हैं उसका एहसान जताते हुए या तकलीफ़ देते हुए पीछा नहीं करते उनका अजर उनके रब के पास है और उन पर कोई खौफ नहीं होगा और ना वो गम करेंगे. Перевод этих аятов следующий. Те, которые расходуют имущество свои на пути Аллаха, потом не сопровождают того, что они израсходовали ни упреком, ни обидой, для них награда их у владыки их, и не будет страха над ними, и не будут они опечалены. Сура Аль-Бакара, аят 263. И следующий аят. Те, которые расходуют имущество и ночью, и днем, тайно и явно, для них награда их у владыки их, не будет страха над ними, и не будут они опечалены. Сура Аль-Бакара, аят 275. Хазур говорит, что Всевышний Аллах в Священном Коране многократно обращает внимание верующих на необходимость расходования имущества на пути Аллаха. И посредством разнообразных примеров Всевышний Аллах объяснил, какие пользы может получить верующий от расходования своего имущества на пути Всевышнего Аллаха. Но для получения этой пользы существует одно условие, которое заключается в том, что расходование имущества должно совершаться только ради угождения Всевышнему Аллаху, и никакой другой цели здесь быть не должно. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: «И расходуете вы, лишь желая лика Аллаха», то есть угодить Аллаху. Сура Аль-Бакара, аят 273. И вы действительно никогда не расходуете имущество свое ни для какой иной цели, кроме желания угодить
Всевышнему Аллаху. ताला की खुशनुदी हासिल ना हो। Если расходующее имущество является настоящим верующим, то он до совершения пожертвования старается понять, какие пожертвования и на что угодны Всевышнему Аллаху. И он не расходует на те вещи, расходы на которые он не может обрести угождение Всевышнего Аллаха. Если мы поймем это важное положение относительно расходования имущества, то это приведет к духовному росту и развитию общины и прекратит те ссоры, которые возникают иногда между мужем и женой, в связи с тем, что жена считает, что муж не покупает ей тех вещей, которых она хочет, или из-за того, что муж считает, что его жена расходует слишком много, и поэтому он вошел в долги. और मियाँ की तरफ से ये एतराज़ हो रहा होता है कि मेरी बीवी ने अपनी चादर से По этим причинам в доме часто возникает ссора, и это лишает дом спокойствия и оказывает плохое влияние на воспитание детей. और इस वजह से घरों में जो रोज़ रोज़ की चकचक होती है, लड़ाइयाँ होती हैं। Этого обвинения нельзя отнести только к женщинам, говорит Хазур, потому что я знаю много случаев, когда женщины жалуются на своих мужей, что они все заработанные средства бессмысленно проматывают со своими друзьями, и на домашние нужды практически ничего не остается. कोई इतराज़ नहीं है। Такое поведение мужей становится причиной озабоченности и беспокойства многих семей. जिसमें औरतों को एतराज़ है कि मर्द जो कमाते हैं बाहर दोस्तों में फजूल खर्चियाँ करके आ जाते हैं या अपनी ज़रूरियात का ख्याल सिर्फ रखते हैं और घरों के अखराजात में तंगी करते हैं। Таким образом, продолжает Хазур, если средства будут расходоваться ради угождения Всевышнему Аллаху, тогда в доме установится спокойствие, и дети получат очень хорошее воспитание, а в доходах семьи появится благословение Всевышнего Аллаха. И у людей самих появится склонность к расходованию ради Всевышнего Аллаха и на нужды общины. बच्चों की तरबियत बेहतर रंग में हो। Нет никакого сомнения в том, что право расходования на него имущество имеет сам глава семьи, а также его жена, его дети и люди, находящиеся у него на содержании. कुर्बानी करने की Если мужчина будет соблюдать золотую середину в расходовании своих средств, то он сможет обеспечить свою семью, у него появится возможность расходовать средства на пути Аллаха. अपने माल पर अपना और अपने बीवी बच्चों का और अगर कोई और ज़ेर कफालत है किसी के तो उनका भी हक है। По благословению Аллаха, в общении среди тех людей, которые имеют небольшие и средние доходы, есть большая группа людей, которые соблюдают этот принцип расходования своих средств, и они могут обеспечить свои семьи и в то же время расходовать средства на путях Аллаха. रास्ते में खर्च करने की तरफ तवज्जो भी रहती है। अल्लाह ताला के फजल से जमात में औसत या कम आमदनी वाले तो वाला एक बहुत बड़ा तबका है जो इस असल को पकड़े हुए है, इस पर अमल करता है कि अपने घरों के हुकूक А среди тех людей, которые имеют большие доходы, есть одна группа людей, которые проявляют повышенное беспокойство о обеспечении своих семей, но уровень их пожертвований бывает меньше, чем у людей, которые имеют средний доход. एक हिस्सा ऐसा भी है Но мы не можем сказать, говорит Хазур, что каждый мусульманин Ахмади, имеющий большой доход, относится к сказанным группе. Это было сказано только о некоторых из людей, которые получают большие доходы. कुर्बानी का मयार उनका बहरहाल कम आमदनी वालों के मयार कुर्बानी से Я, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, знаю многих людей, имеющих большие доходы, о которых я уже неоднократно рассказывал в своих проповедях. Эти люди очень малую часть своего дохода оставляют себе, а многие миллионы рупий или многие тысячи долларов или фунтов жертвуют на самые разнообразные нужды общины. Они настоятельно спрашивают меня, куда им следует направить отложенные ими средства и на какие нужды общины им следует их израсходовать. और करोड़ों रुपए या हजारों डॉलर या पाउंड जमाती तहरीकात में दे देते हैं, बल्कि पीछे पड़कर कहते हैं कि हमने इतनी रकम देनी После размышлений я говорю им, говорит Хазур, на что им следует потратить отложенные ими средства. И это те люди, которые помимо того, что они выполняют все свои обещания о совершении финансовых пожертвований по различным направлениям деятельности общины, совершают также и эти дополнительные пожертвования. वादे और चंदे और तहरीकात में हिस्सा लेने के बाद जायद रकम अदा करते हैं।
Эти люди находятся в постоянном поиске угождения Всевышнему Аллаху. И несмотря на все это, они продолжают беспокоиться о том, что, быть может, они сделали все еще недостаточно. Они пишут мне письма с благодарностью за то, что я принял их скромные пожертвования, в то время как они совершают очень большие пожертвования и делают это не один или два раза, а сделали это принципом своей жизни. Что после того, как они выполнят все свои обязательности в совершении денежных пожертвований, они предлагают мне сверх того дополнительные средства и предлагают мне, говорит Хазур, потратить их на мое усмотрение. Как я уже сказал, говорит Хазур, средства расходуются там, где у общины возникает потребность, на строительство мечетей, центров общины и на другие нужды общины. Эти большие жертвователи имеют не только пакистанское или индийское происхождение, чьи предки уже привыкли совершать пожертвования. Они есть и среди жителей Африки, которые на самом деле совершают очень большие пожертвования. Построив большие и очень красивые мечети, они отдают их общине. Они расходуют свои деньги на многие другие цели общины. И то, какую скромность и радость выражают эти жертвователи, ясно и со всей очевидностью указывает на то, что они совершают эти пожертвования только ради угождения Всевышнему Аллаху. И после совершения пожертвования они никогда не говорят о том, что они оказывают милость общине, а с большой скромностью и смирением просят принять у них эти деньги и беспокоиться о том, сделали ли они все в плане пожертвований, что должны были сделать, или еще нет. И они благодарят Всевышнего Аллаха за то, что Он дал им возможность совершить эти пожертвования. Здесь следует упомянуть о том, что община в большинстве своем состоит из людей, имеющих малые и средние доходы. И, как я уже сказал, говорит Хазур, несмотря на это, они делают большие пожертвования, никогда не выражают свое неудовольствие тем, что община работает одновременно по нескольким направлениям, и они никогда не говорят, что не могут совершать пожертвования на все направления деятельности общины. Они совершают пожертвования от чистого сердца и никогда не говорят, что совершают пожертвования и тем самым отрывают средства от своих семей и своих детей. И они никогда даже не думают, не говорят о том, что они уже совершили много пожертвований, и теперь, когда находятся в нужде, община должна помочь им. Если они действительно испытывают большую нужду, то они очень смиренно и со стеснением просят дать им взаймы. А те люди, которые имеют маленький доход, придумали другие способы, различные способы для выполнения своих обязательств по совершению финансовых пожертвований. Например, они, имея маленький доход, не могут отдать сразу всю сумму, выполняя свои обещания, поэтому они ежедневно откладывают в копилку какую-то часть своего дохода. Один человек написал мне, что он целый год копил деньги для того, чтобы сразу же в начале финансового года выполнить свои обещания и пожертвовать в фонд Тахрик Джадид. И у него даже было желание дать сумму, превышающую его обещание. Но когда он открыл копилку, там была сумма меньше, чем сумма его обещания. В то время, когда он думал о том, как ему восполнить недостающее, к нему пришел финансовый секретарь фонда Тахрик Джадид и сказал, что в этом году собранная сумма меньше, чем ожидалось, и поэтому надо внести такую-то сумму. Он сказал, что у него маленький доход, и он не может дать такую сумму, но поскольку вы пришли, я дам вам некоторую сумму. До следующего года я собрал такую-то сумму денег, и когда будет объявлено о начале нового финансового года, я отдам эти накопленные деньги, говорил он. И далее он пишет, что в это время к нему пришла мысль о том, что если речь идет об угождении Всевышнему Аллаху, то неважно, идет ли речь об этом или следующем годе. Поэтому он решил отдать все те деньги, которые у него попросили. После того, как он отдал эти деньги, он вернулся домой, и там его ждал конверт, в котором лежал чек ровно на такую же сумму, которую он пожертвовал, и письмо,
в котором один человек написал, что возвращает ему давний долг, о котором он забыл. Теперь он с извинениями возвращает этот долг. कहते हैं कि सेक्रेटरी तहरीक जदीद मेरे पास पहुंच गए कि हमारे इस साल के टारगेट में इतनी कमी है तो हमने आपके ज़िम्मे इतनी रकम लगाई है। तो उन्होंने कहा मेरी महदूद आमदनी है, मैं इतनी बड़ी रकम तो अदा नहीं कर सकता, कहाँ से अदा करूँगा। Кроме этого, этот человек получил еще какую-то сумму из другого места. Таким образом, Всевышний Аллах не только вернул ему потраченные на благодеяние деньги, но и дал ему еще больше. Так Всевышний Аллах награждает жертвующего на его пути. Он не оставил этого жертвующего в страхе даже на несколько часов и помог ему в совершении пожертвований на следующий год. कि अगर अल्लाह ताला की रज़ा चाहते हो तो इस साल या अगले साल का क्या सवाल है, दे दो, क्योंकि रकम तो बहरहाल पूरी अभी भी नहीं हुई। चुनांचे वो मतलूबा रकम उन्होंने सेक्रेटरी तहरीक जदीद को दे दी और कहते हैं घर आकर बैठा ही था कि एक जगह से एक लिफाफा आया। Таким образом, одним из значений аята «не будет страха и не будут они опечалены» сура Аль-Бакар, аят 39, является то, что они, то есть жертвующие, получают на вознаграждение Аллаха, и все их страхи превращаются в радости. Но важным условием для этого является то, что пожертвование должно совершаться только ради Всевышнего Аллаха. И после совершения пожертвования у жертвующего не должна появляться даже мысль о том, что он оказал общине милость или добро. इस तरह अजर खुदा ताला देता है कुर्बानी करने वालों को कि चंद घंटों के लिए भी इस खौफ में नहीं रखा। Когда второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, объявил о начале движения Тахрик-и-Джадид, то он призвал членов общины вести простую и скромную жизнь и ограничить свои расходы на еду и одежду и другие расходы, и сэкономленные средства направить на пожертвование в фонд Тахрик-и-Джадид. В то время финансовое положение членов общины не было таким, каким оно по благословению Аллаха является нынче. Но женщины, мужчины и дети с радостью совершали тогда финансовые пожертвования. И в наше время многие семьи тоже совершают пожертвования, и у них никогда не возникает даже мысли о том, что они оказывают общине какую-то милость. Они говорят, что если бы у них была возможность, они пожертвовали бы больше. Всевышний Аллах и Всевышний Аллах даровал потомкам этих людей богатство. Когда верующий видит проявление милости Всевышнего Аллаха, то уровень его пожертвований возрастает. И после совершения пожертвований он не говорит о том, что сделал добро. Напротив, он старается скрыть свои пожертвования, и единственной его целью является угождение своему Богу, Аллаху. И по благословению Аллаха в нашей общине мы видим много таких людей. Люди, которые не являются членами Ахмадийской общины, думают, что у общины есть миллиарды, и неизвестно откуда, дескать, они уберут эти деньги. И они удивляются тому, что община легко выполняет все свои планы. Во-первых, говорит Хазур, Всевышний Аллах вкладывает такое большое благословение в небольшие деньги общины, что мирские люди не могут себе даже этого представить. И во-вторых, у общины есть неиссякаемые сокровища искренности, преданности и желания обрести угождение Всевышнего Аллаха. Именно этими сокровищами наполнена грудь мусульман Ахмади, горящих желанием совершать пожертвования на пути Аллаха. И самым большим их желанием является желание совершать еще большие пожертвования во имя Всевышнего Аллаха.
पता नहीं कहाँ से इनके पास पैसे Таких людей в Ахмадийской всемирной мусульманской общине многие тысячи, в каждом народе, в каждой стране. मंसूबों पर इतनी आसानी से अमल दरामद कर लेती हैं। Мусульмане не Ахмади, совершая пожертвования в 5 рупий, многократно делают объявления в мечетях в этих пожертвований, в то время как мусульмане Ахмади, ограничивая свои потребности, делают большие пожертвования, но они совершают их втайне от других людей, и у них нет никакого желания, чтобы об этом делалось какие-то объявления. जमात के पास हैं, बल्कि Иногда составляются списки пожертвователей для представления халифу времени. И это делается с благими намерениями, чтобы он молился за них, и чтобы Аллах благословил их имущество и их потомков, и чтобы уровень их пожертвований возрос. इन कुर्बानी करने वाले Относительно этого в Священном Коране есть повеление Всевышнего Аллаха. Старайтесь же опередить друг друга в добрых делах. Сура Аль-Бакара, аят 149. और हजारों मिसालें ऐसी हैं जमात में, और हर कौम में दूसरे लोग तो 5 रुपए देकर चंदा किसी मस्जिद के लिए फिर उसका 100 दफ़ा ऐलान करवाते हैं, और अहमदी अपनी ज़रूरियात को कम करके बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ देते हैं, लेकिन अक्सर सिर छुप कर। हाँ, बाज़ कुर्बानियों का ऐलान भी होता है, लेकिन वो जमात की तरफ से होता है ऐलान, उन लोगों की ख्वाहिश नहीं होती कि ऐलान। Сегодня начинается новый финансовый год движения Тахрик Джадид, и я, говорит Хазур, подробно расскажу о том, как каждая из национальных общин старается опередить другие общины в совершении финансовых пожертвований. Каждый год мы узнаем о той общине, которая опередила другие в совершении пожертвований, благодаря жертвенности членов этой общины. И если делаются объявления о совершенных финансовых пожертвованиях сейчас, то это делается только в соответствии с аятом Священного Корана. Старайтесь же опередить друг друга в добрых делах. Сура Аль-Бакара, аят 149. ताकि कुर्बानियों के मायार आइंदा फिर बढ़ते चले जाएं। Сегодня, говорит Хазур, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, сегодня в мире есть только одна община, члены которой расходуют имущество своей ночью и днем. То есть процесс совершения пожертвований в Ахмадийской общине продолжается и днем, и ночью, все 24 часа. И в то время, как я объявляю о начале нового финансового года движения Тахрик и Джадид, начинается процесс, когда одни люди дают обещания о будущих пожертвованиях, а другие сразу же с началом финансового года совершают пожертвования. Пожертвования совершают не только отдельные члены общины, но и вся община в целом совершает пожертвования во имя Всевышнего Аллаха. Это происходит днем и ночью, говорит Хазур. И то, что в аяте говорится о том, что они расходуют имущество своей ночью и днем, означает, что община, созданная Мессией Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является всемирно единой. То есть прекрасный, непрерывный процесс совершения пожертвований установлен для распространения религии Всевышнего Аллаха в мире таким образом, чтобы пожертвования совершались во всех частях земли для выполнения миссии обетованного Мессии, Мессии Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает со святым пророком. А эта миссия заключается в распространении наставления по всему миру. हर मुल्क में फैली हुई है, कहीं दिन है कहीं रात है। इस वक्त भी मैं जो खुतबा दे रहा हूँ तो किसी मुल्क में इस वक्त सुबह सवेरे का वक्त है और कहीं रात हो गई। Распространение божественного наставления – непростое дело. И оно поручено именно последователям обетованного Мессии, Мессии Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Ниспослание наставления и совершенного шариата святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, было завершено в его время. А завершение распространения этого совершенного наставления по всему миру должно прийти во время его второго пришествия. Таким образом, эта миссия, то есть распространение совершенного Божьего наставления в мире, является сейчас нашей обязанностью.
बस ये वो कुर्बानियों का खूबसूरत सिलसिला है जो खुदा ताला के दीन को दुनिया में फैलाने के लिए रात और दिन के हर हिस्से में इस ज़माने में अल्लाह ताला ने कायम फरमाया है। Однако, говорит Хазур, имеющиеся у нас ресурсы по сравнению со всеми ресурсами мира практически ничтожны. Всевышний Аллах при этом, который возложил на нас эту обязанность, обещает вложить свое благословение в этот процесс, и Он выполняет и будет выполнять свое обещание, ибо говорит Он об этом в Священном Коране, и не будет страха над ними, и не будут они опечалены. ये काम मसीह मोहम्मदी के मानने वालों के ज़िम्मे लगाया गया है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तालीम और हदायत लाए वो आपके वक्त में कामिल हुई, और इस कामिल हदायत को दुनिया में फैलाना और उसकी तकमील Несомненно, у всего мира имеются огромные ресурсы и огромные возможности, и другие общины более многочисленны, чем наша община. Но Всевышний Аллах говорит, что ваши пожертвования, которые вы совершаете от чистого сердца для угождения Всевышнему Аллаху, и которые далеки от всякой показухи, приняты Всевышним Аллахом. Поэтому вы не должны опасаться или печалиться от того, что мир может что-то сделать с вами. Вы не должны беспокоиться о том, принесут или нет ваши пожертвования благие плоды, и будем ли мы развиваться дальше или нет. Всевышний Аллах говорит, что до тех пор, пока вы совершаете пожертвования с этими благородными мыслями, то есть ради угождения Всевышнему Аллаху, ваши пожертвования будут приносить благие плоды, потому что конечный итог всех дел принадлежит Всевышнему Аллаху. कि ना उन पर कोई खौफ है और ना गम में मुब्तला होंगे वो लोग कुर्बानियाँ करने वाले। बेशक दुनिया के वसाइल बहुत हैं, बेशक दुनिया की पास ताकत बहुत है, बेशक इस वक्त तादाद के लिहाज से गैरों की कसरत है। Всевышний Аллах говорит, что Он воздает за эти пожертвования ради Него в 700-кратном размере, и Он постоянно увеличивает пожертвования тех людей, которые искренне поклоняются Ему и являются слугами Милосердного. Всевышний Аллах говорит, что Он знает, когда и как следует воздавать человеку за его пожертвования, поэтому нам не следует беспокоиться и оставить принятие решения Всевышнему Аллаху. दुनिया हमारे साथ क्या करेगी या हमारा तरक्की किस तरह होगी, या हमारी ये कुर्बानियाँ नतीजा खेज़ भी होंगी कि नहीं। जब तक अल्लाह फरमाता है कि तुम पाक सोच के साथ совершая свои пожертвования, вы становитесь в числе помощников Мессии Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывают со святым пророком, и по мере своих возможностей вносите свою лепту в эту помощь, говорит Хазур. और खुदा ताला कहता है कि मैं कुर्बानियों को 700 गुना या इससे भी ज़्यादा फल लगाता हूँ जो खालिस होकर अल्लाह ताला के हुजूर झुकने वाले होते हैं। Возможно, вы увидите благие плоды своих пожертвований во время своей жизни, говорит Хазур. И по благословению Всевышнего Аллаха признаки проявления этих результатов уже начали появляться. Мученичество наших мучеников-шахидов и финансовые пожертвования членов общины приводят к тому, что община из малочисленной превращается в многочисленную общину. अपनी कुर्बानियों को पेश करते हुए मसीह मोहम्मदी के अंसार में शामिल होते चले जाओ और हत्तुल मक़दूर तकमील इशाअत हिदायत में अपना हिस्सा डालते चले जाओ। तो बईद नहीं कि Нашим делом является обретение угождения Всевышнему Аллаху, и мы должны продолжать прилагать все свои усилия ради этого, говорит Хазур. Создавая в своем сердце страстное желание обрести угождение Аллаху, надо принять твердое решение никогда не проявлять лености и неприлежания в этом деле. हमारा काम सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करना है और उसकी रज़ा के हसूल के लिए काम करते चले जाना है।
और इसके हसूल के लिए हमने Сейчас, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я представлю вам некоторые итоги уходящего финансового года движения Тахрик Джадид и представлю вам успехи, которых достигли различные общины, национальные общины. По благословению Всевышнего Аллаха этот финансовый год завершился 31 октября. И видя эти благословения и благие плоды этих благословений, мы попрощались с этим годом, и сегодня я, говорит Хазур, объявляю о начале нового, 77-го года движения Тахрик Джадид. Пусть Всевышний Аллах вложит в этот год больше своих благословений, чем в предыдущий, как это он делал во все предыдущие годы. Согласно финансовым отчетам, общая сумма пожертвований в прошедшем году составила 5 миллионов 468 тысяч 500 фунтов стерлингов. И это без учета пожертвований небольших общин, которые еще не прислали своих отчетов. И эта сумма пожертвований на 522 тысячи фунтов стерлингов больше, чем в предыдущем году. Альхамдулилля, хвала за это Аллаху. В этом году община Пакистана сохранила первое место по сумме своих пожертвований, а самым большим благовестием для вас, членов общины Великобритании, является то, что Всевышний Аллах благословил ваши усилия, и община Великобритании заняла второе место по общей сумме пожертвований, оставив позади общины Германии и Соединенных Штатов Америки. Вы совершили такой скачок, который непонятен, не ясен даже руководству вашей общины. 2 года тому назад, когда между общинами Германии и Великобритании была совсем небольшая разница в общей сумме пожертвований, некоторые члены общины Великобритании стали спрашивать, почему им не сказали об этом. И если бы они знали, насколько мала эта сумма, они бы лично заплатили ее. Так, чтобы община Великобритании смогла обойти общину Германии по общей сумме пожертвований. गुज़िश्ता साल से 5,22,000 पाउंड ज़्यादा है अल्हम्दुलिल्लाह। और इस साल भी अल्लाह ताला के फजल से पाकिस्तान ने अपना एजाज़ बरकरार रखा हुआ है सफ़े अव्वल सबसे ऊपर रहने का। और सबसे बड़ी खुशी की बात आपके लिए है कि गैर मुतवक्किल तौर पर Но когда британцы стали работать, обращаясь с мольбами о помощи к Аллаху и проявляя большое трудолюбие, община Великобритании смогла опередить не только общину Германии, но и общину США. Маша Аллах. Это произошло по воле Аллаха. И это большой успех и достижение общины Великобритании. Несколько лет назад, говорит Хазур, община Великобритании была на 8-10 местах, но сейчас, по благословению Всевышнего Аллаха, она вышла на второе место после общины Пакистана. Когда я изучал отчеты за прошлые годы, говорит Хазур, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Тахир Ахмад, то я увидел, что в 1988 году община Великобритании заняла второе место после общины Пакистана. Но в последующие годы Британия стала опускаться в этом смысле все ниже и ниже. Постарайтесь же в будущем, согласно своей традиции прошлых лет, не потерять этого высокого места, которое вы получили в этом году. Враждебность по отношению к ахмадийской общине Великобритании увеличивается, и некоторые наши женщины были даже избиты мусульманами не Ахмади. Возможно, некоторые мужчины тоже были избиты. Но несмотря на все это, Всевышний Аллах благословил общину Великобритании, и она совершила большой скачок в совершении финансовых пожертвований. दुनिया के मुकाबले में दूसरे नंबर पर थी, यानी पाकिस्तान के अलावा, और फिर आहिस्ता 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 पीछे चलते चले गए। अब ये एजाज़ जो आपने हासिल किया है। В некоторых районах Великобритании мусульмане не Ахмади начали призывать людей ничего не покупать у мусульман Ахмади, и поэтому их бизнес пришел в упадок, и их доходы значительно уменьшились. Кроме этого, мусульмане Ахмади, являющиеся хозяевами фирм, уволили мусульман Ахмади, которые у них работали.
Несмотря на все эти проявления враждебности, говорит Хазур, как всегда, это принесло общину пользу. Очень большая роль в увеличении пожертвований в общине Великобритании сыграли женщины. Я, говорит Хазур, сказал им, что они могут перевыполнить тот объем пожертвований, который я им назначил. И по милости Всевышнего Аллаха они собрали почти на 45 тысяч фунтов стерлингов больше, чем в прошлом году. В общей сумме пожертвований общины Великобритании пожертвования женщин составили 1/3. जमात के खिलाफ दुश्मनी जो है वो खाद का काम करती है। इसमें на третьем месте по общей сумме пожертвований за прошлый год находится община США, на четвертом община Германии. И если община Великобритании сохранит свой уровень пожертвований в следующем году, то общине Германии будет трудно догнать ее. Но, может быть, если они проявят дух соперничества, то они смогут опередить вас, потому что в прошлом Ахмадийская община Германии собрала так много пожертвований и смогла настолько обойти в этом общину Великобритании, что они посчитали, что община Великобритании уже никогда не сможет обойти их. Однако, по милости Всевышнего Аллаха, Ахмадийская община Великобритании смогла сделать это в этом году. उनको भी गैरत आ गई तो कोई बईद नहीं कि वो भी आगे निकल सकें, क्योंकि जर्मनी वालों को पहले ये ख्याल था कि हम इतना आगे निकल गए हैं जंप लेकर कि अब हमसे मिलना बड़ा मुश्किल होगा ब्रिटानिया का, लेकिन ये गैर मामूली जंप हुआ इस सब। फिर после общины Германии на пятом месте находится община Канады, потом община Индии, Индонезии и Австралии. Затем в этом списке следует община одной из арабских стран, которую я после размышления решил не называть. За ней следует община Швейцарии, и за ней с очень небольшой разницей община Бельгии, говорит Хазур. Как мы знаем, экономическое положение Пакистана в настоящее время очень плохое, особенно у мусульман Ахмади. А в этом году из-за большого наводнения финансовое положение еще больше ухудшилось, и особенно в округах Дера Гази-хан и Музаффаргар. Эти два округа очень сильно пострадали от наводнений. Но по благословению Всевышнего Аллаха члены общины этих округов выполнили свои обещания по пожертвованиям. В результате наводнения были разрушены целые деревни, погибли посевы, и люди были вынуждены покинуть своих дома безо всяких средств. Как я уже сказал, говорит Хазур, в целом положение Пакистана очень плохое, и мусульмане Ахмади тоже страдают от этого. Но несмотря на большие материальные потери, их вера не уменьшилась, напротив, возросла, и благодаря этому они выполнили свои обещания по финансовым пожертвованиям. Община Лахора по сумме финансовых пожертвований в этом году среди всех общин Пакистана находится на первом месте. Но прежде чем я расскажу об общинах Пакистана, я хочу сказать, говорит Хазур, что в этом году по сумме пожертвований национальной валюте на первом месте находится община одной арабской страны, название которой я по некоторым причинам не хочу называть. А на втором месте находится община Индии, которая собрала на 40% больше пожертвований, чем в прошлом году. В Индии враждебное отношение к мусульманам Ахмади усиливается, и в тех районах, где много мусульман не Ахмади, мусульмане Ахмади подвергаются притеснениям. Но несмотря на это, сумма финансовых пожертвований общины Индии также увеличилась. इन्होंने अपने मुकामी करेंसी के लिहाज से 44% से ज़्यादा वसूली की है और इंडिया में भी दुश्मनी के हालात शिद्दत अख्तियार कर रहे हैं। На третьем месте находится община Австралии, затем община Великобритании, потом община Пакистана, община Канады, община Швейцарии и община Бельгии. Это по пожертвованию национальной валюте. फिर यूके है, फिर पाकिस्तान है, फिर कनाडा, फिर स्विट्जरलैंड, अमेरिका और बेल्जियम. По сумме индивидуальных пожертвований на первом месте находится община США, на втором месте общины Дубая и Кабабира, и в третьем община Швейцарии.
В Дубае каждый человек жертвует примерно 62 фунта стерлингов, в Кабабире 60 фунтов. За общиной Швейцарии следуют общины Японии, Великобритании, Бахрейна, Ирландии, Франции, Канады и Австралии. В последние годы внимание было обращено на то, чтобы количество совершающих пожертвования движения Тахрик Джадид должно увеличиваться, особенно среди новообращенных и детей. Даже если они будут жертвовать небольшие суммы, они должны участвовать в этом процессе. Количество участвующих в этом движении ежегодно увеличивается. И по милости Аллаха, в этом году было 622 тысячи участников. Это на 30 тысяч участников больше, чем в прошлом году, говорит Хазур. Но есть возможность увеличить это количество участников, особенно в африканских странах. Они должны участвовать в этом движении Тахрик Джадид, даже если будут жертвовать всего несколько копеек. Они должны привыкнуть совершать пожертвования, и одной из обязанностей миссионеров является обратить на это внимание членов своей общины. Если они будут совершать пожертвования, то будет укрепляться их связь с общиной и Всевышним Аллахом. Всевышний Аллах говорит об этом во многих аятах священного Корана. Те люди, которые начали совершать пожертвования после 2005 года, будь это новообращенные или дети, должны быть внесены в 5-ю часть регистра движения Тахрик Джадид. И все общины, которые отправляют в списки участников движения Тахрик Джадид, для участников, вступивших в это движение с 2005 года, должны ставить пометку «5-я часть регистра». Это не будет представлять для секретарей по финансам никаких трудностей. Среди африканских стран, по благословению Всевышнего Аллаха, на первом месте по сумме пожертвований стоит община Нигерии. В этом году община Нигерии значительно увеличила сумму своих пожертвований. Пусть и Всевышний Аллах увеличит их в развитии в этом направлении. В этом году общины Гамбии и Ганы тоже очень хорошо поработали над сбором пожертвований и собрали больше, чем в предыдущие годы. Община Гамбии на 46%, община Ганы на 31%. Альхамдулилlah. Вся хвала надлежит Аллаху, в том числе и за это. Но, по-моему, говорит Хазур, община Ганы может сделать еще больше и выйти на первое место среди африканских стран. В этой связи община Ганы должна стараться увеличить количество участников движения Тахрик Джадид и сумму собранных пожертвований. Относительно количества участников в этом движении следует упомянуть также общины Сьерра-Леоне, Бенина, Буркина-Фасо, Кении, Уганды, берега Слоновой Косы и Нигерии. गैर मामूली तरक्की की है। अल्लाह ताला इस तरक्की को बढ़ाता रहे। इसके अलावा गुज़श्ता साल के मुकाबले पर मजमूई वसूली के एतबार से गैम्बिया और घाना की जमातों ने भी नुमायाँ काम किया है। गैम्बिया का इजाफा 46% है, घाना का 31% है। Согласно отчету финансового отдела, в первый реестр участников движения Тахрик Джадид вошло 5927 человек. И среди них, по благословению Аллаха, 380 человек еще живы, и они сами совершают пожертвования. От имени 3222 умерших, которые включены в первый список участников движения Тахрик Джадид, их наследники продолжают совершать пожертвования. От имени оставшихся 2224 умерших первых участников движения Тахрик Джадид, искренние члены общины, которые являются их настоящими наследниками, продолжают совершать пожертвования. Таким образом, вся отчетная книга первых участников движения Тахрик Джадид как бы является живой, оживлена. Четвертый халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, высказал свое пожелание, чтобы эта первая книга как бы состояла из живых участников. И я, говорит Хазур, тоже упоминал об этом. По милости Всевышнего Аллаха, за 2-3 года вся эта первая книга как бы состоит из живых участников, которые вносят свои пожертвования. За них вносят наследники. 3 बड़ी जमातें हैं, अव्वल लाहौर, दोम रब्बा, सोम कराची और
В Пакистане есть 3 больших ахмадийских общины в Лахоре, в Рабве, Карачи, и они заняли первые 3 места по сумме пожертвований. За ними следуют общины Равалпинди, Исламабада, Мултана, Бахавалпура, Мирпур-Хаса, Навабшаха, Дери Газихана, Джехлама, Ханавала, Манди Бахауддина. Об общине Лахора говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Я уже сказал, что помимо тех жертв, которые принесли мученики Лахора, эта община сохранила свой статус и в финансовых пожертвованиях. Мученичество членов общины Лахора не отбросило их назад в совершение финансовых пожертвований. Напротив, они совершили еще больше финансовых пожертвований, чем в прошлом году. И они выполнили свой обет, готовность совершать пожертвования своим временем, имуществом и даже жизнью. Они очень хорошо выполняют все эти обещания. На самом деле все общины Пакистана выполняют эти свои обещания, но поскольку в Лахоре произошла трагедия, поэтому я выделяю эту общину из других, говорит Хазур. И после трагических майских событий молодежь общины Лахора и здоровые пожилые люди стали больше времени уделять для служения общине. И они служат общине в тех местах, где их жизни угрожает опасность. В Пакистане жизнь каждого человека подвергается опасности, но жизнь мусульманина Ахмади подвергается опасности двойной. Во-первых, из-за того, что он пакистанец, а во-вторых, из-за того, что он мусульманин Ахмади. По мнению финансового отдела общины, некоторые страны не проявляют должного внимания к движению Тахрик-и-Джадид. Особенно те страны, которые строят мечети или начали какие-то другие большие проекты. Они думают, что если они будут уделять внимание движению Тахрик-и-Джадид, то от этого затормозится выполнение их местных проектов. Я думаю, говорит Хазур, что таким образом они оказали недоверие членам своих общин и недостаточно уповают на Всевышнего Аллаха. Всегда помните, что большая часть пожертвований, которые поступают в центр общины, уходят на проекты в Африке, Индии и других бедных странах. Поэтому, если вы щедро помогаете другим, то Всевышний Аллах благословит ваше имущество и ваши проекты. И когда эти проекты бывают завершены с помощью ваших денег, и мечети в этих странах бывают возведены, то вы тоже получаете награды Аллаха от тех молитв, которые читаются в этих мечетях. И если вы жертвуете ради Всевышнего Аллаха, а по благословению Всевышнего Аллаха мусульмане Ахмади всегда жертвуют во имя Аллаха, то если где-то проявляется слабость в отношении возможности выполнения обещаний и завершения проектов, то, как правило, в этом бывает виновато руководство этой местной общины, которое недооценило членов своей общины, говорит Хазур. Если вы увеличиваете свое упование на Всевышнего Аллаха, то Всевышний Аллах благословит вас и удовлетворит ваши нужды и потребности. Если вы становитесь участниками этих проектов, то вы получаете награду Аллаха после того, как эти проекты осуществлены. गरीब मुल्कों की जब आपकी तरफ से जाएंगे तो गरीब मुल्कों के जो मंसूबे हैं जो उन पर अमल दरामद होगा उनकी मसाजिद बनेंगी जो बहुत ज़रूरी हैं तो आप भी उनकी दुआओं से हिस्सेदार बनेंगे. В первой десятке общин в Пакистане по сумме пожертвований следующие общины следующих округов: Сиалкот, Саргода, Гуджравала, Нарвал, Умаркот, Бахавал-Нагар, Хайдарабад, Укара, Хафизабад, Бадин, Мирпур, Азад, Кашмир и другие общины, которые работали достаточно хорошо. Это Вахкент, Кахар-Гарби, Хаят-Абад, Канри-Сангар, Мусевала, Лодра, Миавали, Бахкар и Гурджаран, говорит Хазур. А в первой десятке общин Великобритании по сумме пожертвований я назову эти общины. Это общины Фазл Моск, Нью Мордон, Востер Парк, Сорбеттон, Вест Хилл, там недавно построена мечеть, Иннер Парк, Чен, Манчестер Саус, Ренс Парк, Чиллингам. За ними следует несколько маленьких общин.
Скинтон, Кембридж, Борнмус, Вулверхэмптон, Брамли, Шим, Лент, Спа, Хартлепул, Пестл, Норth Уэльс. 4 общины Великобритании, совершившие самые большие пожертвования. Это общины Лондона, Норth-Ист, Мидленд и Южного региона, South Region. फिर ज़िली सतह पर 10 अजला जो हैं उनमें हैं सियालकोट, सरगोदा, गुजरांवाला, नारोवाल, उमरकोट, बहावलनगर, हैदराबाद, उकाड़ा, हाफजाबाद, बदीन, मीरपुर, आज़ाद कश्मीर और जुमातें जो हैं नुमायाँ कर। Далее Хазур называет первые 4 общины Америки по сумме пожертвований, а именно Силикон Вэлли, Линланд Эмпайр, Чикаго, Детройт и Лос-Анджелес-Ист. Первые общины Германии, сделавшие самые большие пожертвования, это Гамбург, Глазго, Минск, Висбаден, Дамстад. Далее следует несколько маленьких общин. Это Нойс, Асарберг, Марберг и Мирдиабад. न्यू मॉर्डन है, वुस्टर पार्क है, सरबिटन है, वेस्ट हिल है, मस्जिद वेस्ट, ये जो नई जमात बनी है इनर पार्क और फजल के तकसीम करके मतलब बताया गया बनाई गई है, चीम और मैनचेस्टर साउथ और रेंस पार्क और जिलिंगम। और छोटी जमातों में स्कंथॉर्प, कैम्ब्रिज, बोर्नमथ, वुल्वरहैम्पटन, ब्रामले, ल्यूशिम, लिमिंगटन स्पा, हार्टलेपूल, ब्रिस्टल और नॉर्थ वेल्स। इसके अलावा मजमूई वसूली के लिहाज से 3 रीजन्स हैं, लंदन, नॉर्थ ईस्ट, मिडलैंड और साउथ रीजन। 3 तो नहीं, 4 बनती हैं। मजमूई वसूली के लिहाज से अमेरिका की पहली 4 जमातें सिलिकॉन वैली, इनलैंड एम्पायर, शिकागो, डेट्रॉयट और लॉस एंजलिस ईस्ट। जर्मनी में जो गैर मामूली कुर्बानी करने वाली जमातें हैं, लोकल इमारात, उनमें हैम्बर्ग, Гросграу, общины Канады, которые сделали самые большие пожертвования, называет Хазур. Это Peace Village East, Peace Village Center, Peace Village West, Calgary North West, Peace Village South. 10 провинций Индии, общины которых сделали самые большие пожертвования. Это Керала, Андхра-Прадеш, Джамму и Кашмир, Тамил-Наду, Карнатак, Бенгал, Ориса, Пенджаб, Юпи и Лакшдвипе. Первые 10 общин Индии: Хайдарабад, Андхра-Прадеш, Каликат, Керала, Кадиан из Пенджаба, Калькутта, Кананантаун, Чинай, Кералайн, Коэмптур, Бангалор и Аснор. Да, благословит Всевышний Аллах всех этих жертвователей, которые участвуют в распространении наставлений Всевышнего Аллаха, и пусть Он вложит много благословений в их имущество, их потомков, и да увеличит Он их возможности совершать пожертвования, говорит Хазур. А сейчас Хазур прочитает 2 отрывка из Писания обетованного Мессии, мир ему. जो तकमील इशाअत हिदायत में हिस्सा ले रहे हैं और इनको अपनी कुर्बानियों में। Обетованный Мессия, мир ему, говорил: пожертвования начались в истории не с этой общины. В случае нужды пожертвования собирались и во времена других пророков. Было такое время, когда по повелению пророка из дома выносилось все имущество и предоставлялось в его распоряжение. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: человек должен совершать пожертвования согласно своим возможностям. И он хотел знать, кто сколько пожертвует. Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, принес ему все свое имущество и положил его у его ног. А Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, принес половину своего имущества. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, глядя на это имущество, сказал: такова разница в вашем духовном уровне. Сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, с самого начала ислама были научены: никогда не достигнете вы праведностями, пока не будете расходовать из того, что вы любите. Сура Али Имран, аят 93. В этом аяте верующие настоятельно призываются расходовать на пути Аллаха и совершать пожертвования.
И это является заветом со Всевышним Аллахом, и поэтому его надо выполнять. Поступать против этого является обманом. Обетованный Мессия, мир ему, говорил: один человек не может ничего сделать. Благословение Аллаха содержится в общенародном сборе средств. Большие государства тоже собирают налоги с людей, средства с людей. Но разница заключается в том, что мирские государства собирают налоги принудительно, а мы оставляем это на усмотрение самих верующих. При совершении пожертвований вера увеличивается, и это является проявлением любви и искренности к Богу. Обетованный Мессия, мир ему, также говорил: поле приближения к Аллаху свободно. Каждый народ любит мирское, и мир не обращает никакого внимания на те вещи, которые радуют Бога. Те люди, которые хотят войти в эту дверь, пусть же проявят себя и получат особые награды Всевышнего Аллаха. Не думайте, что Всевышний Бог заставил без внимания ваши усилия. Вы — это семя, которое посажено в землю десницей Всевышнего Бога. И Бог говорит, что это семя будет развиваться и превратиться в большое и могучее ветвистое древо. Благословен тот, кто верит в слова Всевышнего Аллаха и не боится будущих испытаний. Все те люди, которые будут терпеть до конца, будут подвергнуты многочисленным бедствиям, землетрясениям и бурям. И народы будут смеяться и издеваться над ними. Мир будет совершать по отношению к ним самые отвратительные поступки. И в конце концов они станут победителями, и двери благословения будут открыты для них. Иншаллах. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность и силы поступать согласно желанию обетованного Мессии, мир ему. И пусть Он сделает так, чтобы мы стали теми, кто увидел победы, которые предопределил для нас Всевышний Аллах, говорит Хазур. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. क्योंकि वक्त बदल गया है, असर का पहला वक्त शुरू हो जाएगा, इसलिए नमाज असर की जमाई होगी साथ. After the break, coverage from a recent Majlis Ansar al-Ijtima. You're watching MTA. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا
ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, do not punish us if we forget or fall into error, and our Lord, lay not on us a responsibility as thou didst lay upon those before us. Our Lord, burden us not with what we have not the strength to bear, and efface our sins, and grant us forgiveness, and have mercy on us. Thou art our Master, so help us against the disbelieving people. खिलाफत अहमदिया के 100 साल पूरे होने पर तमाम दुनिया के अहमदी ये दोहराएं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। आज खिलाफत अहमदिया के 100 साल पूरे होने पर हम अल्लाह ताला की कसम खाकर इस बात का अहद करते हैं कि हम इस्लाम और अहमदियत की इशाअत और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम दुनिया के किनारों तक पहुंचाने के लिए अपनी ज़िंदगियों के आखिरी लम्हात तक कोशिश करते चले जाएंगे और इस मुक़द्दस फ़रीज़े की तकमील के लिए हमेशा अपनी ज़िंदगियाँ खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वक्फ रखेंगे और हर बड़ी से बड़ी कुर्बानी पेश करके क़यामत तक इस्लाम के झंडे को दुनिया के हर मुल्क में ऊंचा रखेंगे। हम इस बात का भी इकरार करते हैं कि हम निज़ाम खिलाफत की हिफाजत और उसके इस्तेहकाम के लिए आखिरी दम तक जिद्दोजहद करते रहेंगे और अपनी औलाद दर औलाद को हमेशा खिलाफत से वाबस्ता रहने और उसकी बरक़ात से मुस्तफ़ीज़ होने की तलकीन करते रहेंगे ताकि क़यामत तक खिलाफत अहमदिया महफूज चली जाए और क़यामत तक सिलसिला अहमदिया के ज़रिए इस्लाम की इशाअत होती रहे और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का झंडा दुनिया के तमाम झंडों से ऊंचा लहराने लगे। ए खुदा, तू हमें इस अहद को पूरा करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। मुस्लिम टेलीविज़न अहमदिया इंटरनेशनल अब दुनिया भर में इंटरनेट पर वेब स्ट्रीमिंग के जरिए बतौर टीवी चैनल दिन रात 24 घंटे
www.mta.tv पर लॉग ऑन कीजिए। अगर आपके घर डिश एंटेना इस्तेमाल नहीं हो सकता तो MTA के प्रोग्राम घर बैठे मुलाहजा कीजिए अपने कंप्यूटर पर। अगर आप सफर में हैं तो होटल, एयरपोर्ट, कहीं भी अपने लैपटॉप पर या अपने दफ्तर में। अब आप हजरत अमीरुल मोमिनीन अय्यदहुल्लाह ताला का लाइव खुतबा जुमा कभी मिस नहीं करेंगे। और अब MTA की लाइव स्ट्रीमिंग उर्दू और अंग्रेजी अलहदा-अलहदा 2 चैनल्स पर नशर की जा रही है। www.mta.tv अपने पसंदीदा तर्जुमा वाले चैनल का इंतखाब कीजिए। MTA जमीन के किनारों तक। नबूवत के हाथों जो पौधा लगा है, खिलाफत के साए में फूला फला है, खिलाफत के साए में फूला फला है, नबूवत के हाथों जो पौधा लगा है, खिलाफत के साए में फूला फला है, खिलाफत के साए